Всем привет, мои дорогие друзья, и доброго времени суток. Короче, все, мы переехали из нашего дома в наш, то есть, собственный дом. Я могу даже сейчас включить камеру, не могу. Вот, короче, я в свой первый дом переехал. Вот, просто это наш съемный был дом. Вот. Так, мы переехали. Вот я специально вот в этом именно и хочу сейчас прямо записать видео. Мы сейчас перевезли в этот дом только половину вещей. Так что я тут еще ночевать не буду. Может быть. Так, сегодня я вам покажу, как сделать механический камин, чтобы он как бы потухал и как бы все было нормально, как бы. Я тут уже зарабатываю с новым механизмом. Ёперный бой. Кажется, мне залагал мир. Блин, у меня очень сильно мир залагал. Вот что это? Можно я сверну Майнкрафт? Ой, простите, пожалуйста. Просто сейчас такое время непривычное мне. Над нами идет ремонт. Слышите? Не знаю, слышите вы или нет. Не знаю, слышите или нет. Просто на записи я же не могу сейчас прям посмотреть, как там записывается. Давайте начнем. Короче, это очень долгое время, которое я мог предохранить. Очень мне бы хотелось сейчас, чтобы Майнкрафт загружался быстрее, потому что... О, дождь идет. Так. Внешнее приложение. Ёперный баба, что они там постучат по всем батареям. Так. Механизмы. Нужно зайти в мир механизмы. Вот механизмы. Наконец-то добавили эту функцию в Майнкрафт, чтобы когда ты заходил, там можно было выйти из мира, да, чтобы сразу там, например, зашел не в тот мир, и там как бы можно наконец-то добавить, что например, нажал не в тот мир, нашел выйти, баг. И все. Так, скажи, некоторые мне сейчас будут писать в Майнкрафт, в Ютубе, типа, в комментариях. Аж почти ты переехал в эту квартиру. Как бы моя бабушка уехала, и как бы и это была съемная квартира. Не писать такого в комментариях, потому что я не люблю хейтеров. И такие, как вы, хейтеры, я вот сейчас к хейтерам обращаюсь. Если вот эти вы, хейтеры, какую-то лабурду в комментариях пишете, еще плагиатите разные песни. Я просто не знаю, как писать. Так, что нам понадобится для того, чтобы сделать механический... Ой, зачем? Смотри, что вам понадобится? Вам понадобится красный факел, рычаг, редстоун, липкий поршень, раздатчик. Дальше вам понадобится зажигалка. Понадобится... Так, где он? Блок этот. Вот. Камень из Нижнего мира. Понадобится... Короче, любой блок. Да.
Главное, чтобы блок был соответствовал как бы камину, да. Например, кварцевый возьмем, да. Смотрите. Стройте вот так стенку. Вот тут пропускаете 2 блока. Ставите тут 2 раздатчика, да. Вот так вот прикрываете, да. Так тут прикрываете. Тут мы ломаем блоки. Вот тут, да, вот так ломаем блоки. Ставим поршни, на них мы ставим вот так камень из Нижнего мира. Дальше заставляем тут вот так блоки. И вот такая у нас конструкция получается. Ставим, например, вот тут небольшую такую стенку. Ставим рычаг. Где у нас поставлен рычаг, ставим красный факел. Ставим тут красный камень. Точнее, redstone. Но без разницы. Как хотите, так и называйте. Так, ставьте тут вот так любой как бы блок, если вы хотите. Так, дальше ставите вот так красный факел. Он должен у вас погаснуть. Сначала выключаем эту всю конструкцию. И включаем только вот этот, включается красный факел. Вот так подключаем. Далее мы должны подключить липкие поршни. Я помню, я когда-то делал такой механизм, только я забросил такой канал, и этот канал очень он уж был давно у меня. Вот так у нас получается, тут выставляются блоки. Да, только смотрите, вот тут у нас получается вот такой механизм. Вот так. Да, он у нас пока работает. Дальше вам понадобится любая кварцевая плита. Какая любая кварцевая плита? Любая плита. Для меня это кварцевая. Вот так проставляем кварцевые плиты и проводим ацетон, только другим образом. Тихо. Вот тут... Нет, не так. Смотрите. Ставим тут блоки. Вот так ставим тут блоки. Ну, только у меня это кварцевые плиты, но мне как бы без разницы. Я их превращаю в блоки, так что ничего такого особенного. Проводим редстоун. Главное, чтобы редстоун не соприкасался к редстоуну, который мы уже провели. Только смотрите, вот тут у вас не должен соприкасаться как бы редстоун, да, вот так вот. Так что сделайте вот так вот. Ничего мы туда не ложим. Просто прокладываем вот так вот блоки. И у нас активируются 2 раздатчика. Смотрите, в эти раздатчики мы ложим 2 зажигалки.
Одна зажигалка. Вторая. Смотрите, какой у нас получается механизм. Только смотрите. Я тут не продумал кое-что. То, что тут у нас должны быть поставлены как бы повторители, да. Берем повторители. Я думал, тогда еще что-то мы забыли. Повторители. Ставим их на полную задержку. Ну, и ставим также вот тут повторители. Если вы хотите поставить повторитель, ну вообще надо ставить повторители везде, потому что как бы в каждом механизме могут быть повторители. Вот, видите, работал. Берем. Оп. Только неудобно, тут как бы у нас неудобно. Тут мы ставим, тут мы ставим еще вот так блоки. Ломаем красный факел, он был так для проверки. Тут ставим второй рычаг. Ставим красный факел. Любой блок вот так. Вот. Подсоединяем. У нас активируется. Ну, смотрите. Это у нас, получается, активирует камин, а это тушит. Вот, у нас активируется огонь. Этот механизм вы можете построить в любых своих постройках. Как бы вот так он выглядит. Ставим вот так блоки над красными факелами. Ставим стоун. Поршни. Дальше блоки. И ставим тут вот так вот блоки. Повторитель. Повторитель. И поршень. Поршень. Ставим на полную тут на 2 задержки. Как бы на одну задержку. Вот так у нас получается такой механизм. Вверх нужно поршень поставить. И на них можно поставить вот. Вот. Вот так у нас получается. Ставим огонь. Получается, да, мы активировали. Тушим. Огонь. Смотрите, я не продумал тут кое-что.
Тут мы должны поставить повторитель, тут мы должны поставить повторитель. Так. Камень. Стон. Ну и короче. Так. Тут мы проводим редстон, так, чтобы у нас он как бы соприкасался. Так, проводим редстон. Оп. Проводим редстон. Вот так. Оп. Ну ладно. Что? Активируем. Активируем. И вот так у нас получается. Вот такой у нас нелегкий механизм получился. Всем спасибо за просмотр. С вами был я, Ван Про. Всем удачи, всем пока. В следующем видео я вам покажу, как построить механический мост. Ну, как вы напишите в комментариях, что мне построить следующим. С вами был я, Ван Про. Всем удачи и всем поке-поке.